Ну что, друзья, добрый день всем. Сейчас я нахожусь на территории, которая была когда-то выделена многодетным семьям для строительства домов, индивидуального жилищного строительства, так сказать. Эта программа стартовала еще в 2012 году. Тогда с громким пафосом власть заявила, после прихода как раз таки Путина на очередной свой срок, заявили власти местные, что вот они заботятся о многодетных семьях и выделяют участки. В двух местах были выделены под селом Каймары и под селом Сакуры, под Казанью, были выделены участки. И вот я, как представитель этого сообщества, тоже получил свой участок. Здесь, значит, получается, вот под селом Каймары, Высокогорский район, вот, здесь был наш участок тоже. И вот прошло 12 лет уже. Но, как мы посмотрим, за это время многодетные семьи особо сильно и не расстроили ничего. Также пустырь. Конечно, кто мог построить, построил дома. У кого были деньги, возможно, фирму наняли, построили. Но большая часть земли, как мы видим с вами, пустая. Люди приезжают собирать землянику, грибы, просто отдохнуть. Но бурьян растет, мелкие деревца растут без конца. И о чем это говорит? О том, что даже вот толком не были проложены дороги. Конечно же, если нет дороги, здесь должна дорога быть. Вот. Если нет дороги, то частник никогда не сможет организовать строительство частного дома. Невозможно просто. Да, электричество вроде бы подвели, вроде бы есть, но для строительства самое главное, это чтобы подвозить можно было в любое время года, независимо. Это, конечно же, дороги в первую очередь. И когда это будет сделано, неизвестно. А пока все эти земли пустуют. Вот, пожалуйста. Сотни, тысячи участков остаются также не обработанными, не возделанными. Ничего толком и не сажают и не строятся. У кого есть свои силы, может быть, и пробуют, но это нет. И власти, главное, об этом ничего, и молчат. Денег нету, говорят. Но когда построитесь, тогда и проложим дороги, проложим газопровод. Но это уже будет другая история. А пока программа обеспечения многодетных семей жильем не решена.